Юля, привет. Спасибо за ожидание. Я сел писать для тебя какой-то текст по цифрам документам, по твоему запросу, и понял, что это какая-то сложная задачка, в том смысле, что текст получается огромный, долго писать, долго читать, и совершенно точно какие-то нюансы не будут донесены. Поэтому предлагаю такой формат короткого скринкаста с моим ответом на твои вопросы, с опорой на те цифры и комментариями по ним, которые ты запрашивала. В начале хочу сказать, что я, возможно, не совсем до конца понимаю твой запрос, но я его услышал следующим образом примерно. Помоги разобраться. Наше направление у тебя появилось в фокусе совсем недавно. Ты не представляешь, откуда мы пришли, ну, в деталях не представляешь, откуда мы пришли, куда мы целимся на этот год и каким образом туда попасть хотим. Если это запрос примерно такой, ну, собственно, надеюсь, это видео должно с документами и цифрами помочь в этом. И из нашей переписки услышал два ключевых вопроса от тебя. Первое. Почему расходная часть коммерческого отдела, то есть отдела продаж на 25 год такая маленькая? И второй вопрос. Как вы собираетесь расти в 2 раза, если вы не собираетесь тратить и реализовывать дополнительные ресурсы для этого? В этом видео и о многом другом я постараюсь на эти вопросы ответить. Начинаем с первого вопроса. Расходная часть Академии плана 25 года. Коммерческий отдел. Ты написала, что это критически мало, это неправильно. Два тезиса. Я составлял документ с расходной частью полностью самостоятельно, без коммуникации с отделом продаж. Дальше прокомментирую, почему. Тут контекст очевидный. И второй тезис в начале. Это не забетонированная история. Всем правкам, комментариям, предложениям мы рады. И если нужно, скорректируемся. Описываю методологию, как вот эта строчка, точнее ячейка C11 появилась, из чего. Я брал за основу ретро-данные. Документ расхода Академии, лист 2025 год, все документы, на которые я ссылаюсь, тебе прилинкую. Внизу здесь есть сам коммерческого отдела. Я исходил из окладной части 8 менеджеров по продажам, то есть делал с запасом, и зарплаты РГ данной группы продаж. Вот такая сумма у нас получилась. Она у нас материализуется в ячейке C12. Дальше на нее накладывается премиальная часть. Премиальную часть брал по ретро-данным, ретро-данным последнего полугода 2024 года. То есть в среднем это выходило 5% от выручки. Ну вот, собственно, отталкиваясь от плановых значений выручки, которые здесь зафиксированы, получается вот такая сумма к окладной части прибавляется. Ну а следующая строчка, C14, и во всех последующих столбцах та же методология, это история с фотом. То есть оклад плюс премия увеличивается на налоги и взносы. Итого получается 1 200 000. Вот моя методология, как я подсчитывал. Буду рад комментариям, предложениям. У меня здесь, так сказать, надо много. Есть шпаргалка, что нужно сказать. Я буду в нее периодически заглядывать. Подходим ко второму вопросу. Второй твой тезис, вопрос, за счет чего вы растете, собираетесь расти, если вы не собираетесь расти по ресурсам. Краткий ответ от меня. Это не так. У нас заложен рост и по продуктам, и по ресурсу продвижения, и по команде. Дальше я это тебе постараюсь чуть развернуто декомпозировать. Но это совсем не история про то, что теми же ресурсами, что в 2024 году, мы целимся в X2. Перед тем, как поговорить про 2025 год, считаю необходимым дать короткое ретро по 2024 году, ключевым вехом, чтобы тебе был яснее контекст и, исходя из него, про 2025 год точнее думалось. Переходим на другой документ. MP Academy. Собственно, здесь плановые значения 2025 года у нас зафиксированы. Вот эта сумма, вот сумма 2024 года. И чтобы она лучше воспринималась, я ее здесь визуализировал для тебя на отдельном листе для Юли.
Это 24 год. Помесячная выручка. Комментарий номер один. Первая половина года не совсем репрезентативна или не репрезентативна совсем, потому что она была неадекватна. Неадекватна по там, двум генеральным причинам, трем. Во-первых, тут есть такие месяца, как нуль, март и январь. Мы только начали работу, поэтому нам условно либо нечего было продавать, либо мы боялись продавать в марте или не умели до конца продавать. Сейчас этой истории нет. У нас уже сейчас продуктовая линейка развернутая. Каждый месяц запланировал на реализацию продуктов. Есть что реализовывать, будет выручка. Это тезис номер один про неадекватность. Тезис номер два. Здесь есть месяца январь и февраль, которые остались самыми большими по выручками, и они не репрезентативные, потому что, ну, это общее мнение, это был вау-эффект. Эффект появившегося чего-то нового в Академии в МПСТАТС, новых курсов, которые многие люди ждали, ожидали. И поэтому мы без каких-то серьезных маркетинговых активностей смогли собрать большую базу клиентов на эти два потока, два запуска, два курса, как ни называй. Мы собрали сливки, собрали фанатов бренда. Оффер Академии стал уже не вау, а просто обычным оффером, понятным, приземленным, и поэтому дальше он уже так не стрелял, не работал. И тезис про неадекватность номер три. До февраля у нас не было отдельно выделенной группы продаж, и, по-моему, по июнь мы реализовывали совместно наши продукты вместе с КС. Но вот точно точно февраль и апрель мы реализовывали совместно с киперами. Поэтому тут, что называется, несколькими фронтами до клиентов дотягивались, везде выручки были там существенные. Сейчас конфигурация другая. Вот. Это первое, что хотел сказать по 2024 году. В команде у нас первую половину года было в среднем продуктовой команде, ну, продуктовой командой я имею в виду некоммерческий блок Академии, то есть те, кто работает на продукте, на маркетинге. В штате у нас было 2 человека буквально. Затем мы стали расширяться со второй половины года. Конец года закончили 5 людьми, сейчас нас 4, но найм целимся в 8 человек плюс 2, если у нас все хорошо, все классно, идем, растем по плану, тогда до 10 к 25 году только команду продуктовой мы дойдем. Но это я уже про 25 год начал говорить. Это вот примерно, чтобы было понимание, каким объемом людей выручка в 72 миллиона была за прошлый год реализована. Количество продуктов. Начинали с одного, закончили 4. В феврале продавали первый курс, дальше начали их создавать. Со второй половины года начали создавать курсы с прицелом, чтобы их можно было реализовывать каждый месяц без форматов запуска. И таких курсов у нас к концу года 3, то есть формально было 4 продукта, которые деньги приносили, но вот те, которые живы регулярно, которые можно либо каждый месяц, либо через месяц продавать, на сейчас 3. Так что здесь тоже рост у нас был, линейка продуктовая расширилась. И то, что я сказал уже выше, отдел продаж или группа продаж Академии отпочковалась вот здесь вот на экваторе. В июне-июле она материализовалась, и после этого мы уже полностью автономно и своими усилиями реализовывали себя. Ну, на самом деле это началось еще раньше, в мае, июне, июле, но здесь май, июнь, июле мы перестали работать там уже совсем точно с КС. Работали только там отдельно выделенной группой, которая продавала Академию, там, по-моему, было 12 человек, но они продавали еще параллельно сервис, а вот уже с августа продавала группа там из 5 или 6 менеджеров только исключительно Академия. Да, чтобы не возникло ложного представления, что я несколько раз сказал, что вот КС продавали, они продавали, но апрель-февраль, но это не большая часть выручки была, там в районе 25-30% нам приносила эта история. Но все равно это, конечно, существенно в абсолютных показателях. Это очень круто. Продолжаем ретро 24 года по цифрам. Предлагаю здесь перейти в Data Lens. Извини, у меня открыт январь после планерки. И так как у нас самым адекватным периодом вот является вторая половина года, предлагаю здесь выбрать, собственно, значение с 1 августа 2024 года по
ну, скажем, конец месяца текущего, да, по закрытым сделкам. Здесь комментарий номер один. Почему смотрим по закрытым сделкам и что эта сущность Data Lens означает? Мало ли эта информация нужна. А, Закрытая сделка означает, что вот в эту статистику попадают заявки, которые прошли всю воронку отдела продаж. То бишь менеджер с ними вышел на связь, установил контакт или не установил контакт, но финальное действие было либо перенесение статус клиента в статус отказ по тем или иным причинам, либо в статус счет оплачен. Если смотреть по фильтру даты создания сделки, то там будет число заявок больше, но большая часть из них, вот это вот дельты, которые сверху появятся, это те лиды, которые менеджерами по продажам по тем или иным причинам не обрабатывались. Поэтому мы в своей работе отталкиваемся на сейчас именно от этого показателя, от показателя, который показывает число заявок, полностью прошедших воронку продаж. И что мы здесь видим? Мы здесь видим 12 902 продажи. Вот я здесь дополнительно это все свел по 2024 году. Средний чек 27 тысяч, 37 900 рублей, конверсия 7,5, средняя за полгода работы. По среднему чеку дополнительный комментарий, что здесь был рост в течение всего 2024 года. Начинали мы с февраля со среднего чека 32 тысячи, закончили год 32 900. Этот показатель, забегая вперед, может расти выше. Но тут прогресс тоже у нас совершался. Да, и тут еще комментарий, что на самом деле фактически средний чек выше. Он ближе к 40. У нас со второй половины года опять-таки стала активно внедряться и использоваться система внутренних рассрочек, особенно под конец года она стала актуальна, когда менеджеры самостоятельно дробят оплату на несколько частей. И на сейчас это настроено так, что система считывает эти оплаты как, ну, в общем, отдельные оплаты и считает средний чек, включая вот там эти поделенные оплаты на несколько частей, поэтому этот средний чек близок к реальности, но фактически настоящий средний чек еще повыше немножечко. Про это сказал. 25 год, переходим к нему. Как прогнозировали его? Перед этим, как какие-то планы ставить, смотрели, проводили исследования 25, 23-24 года, оценивали различными методами тенденцию запросов по месяцам по теме обучения маркетплейсов и спрос на эту тему у потенциальных клиентов, отталкиваясь от этой информации тут я все комментировать не буду. Выстраивали план 25 года и в первую очередь здесь эту информацию использовали для декомпозиции по квартальной и помесячной с учетом сезонности. Я не буду, да, тут еще использую информацию из партнершип отдела. Я, наверное, не буду каждый лист там отдельно комментировать. Тут как бы два генеральных вывода, что сфера обучения маркетплейсов не переживает бума кратного роста золотой лихорадки. Это было там в 22-23 году. Сейчас там по-разному можно называть. Плата, стабильность, небольшой рост, но, в общем, не фонтан нефти из земли. И второй вывод, который мы для себя сделали, ну про него сказал, зафиксировали сезонность, сопоставили ее с нашей сезонностью, примерно там зафиксировали, что ожидаем в каждом месяце, какие планы отсюда выставлять, про это сказал. Эту информацию мы учитывали при составлении плана X2. Понятное дело, что это история про звездочку, да, задача со звездочкой, задача с неопределенностью, но мы считаем, что эта задача амбициозная, выполнимая, заслуживающая того, чтобы в нее целиться. Идем дальше. Долгий прогрев к ответу на вопрос про масштабирование. Да, ты говорила, как вы будете расти в 2 раза, если вы не закладываете ничего для роста. Я уже на него кратко ответил, теперь более развернуто. Нет, мы собираемся расти и выделяем для этого ресурс. Первое. Команда. Команда «Продуктовая академия». Я тебе уже сказал, что у нас план на этот год вырасти до 8 человек. Фактически нам нужно еще больше. Надеюсь, что финансовые результаты у нас позволят до 10 человек утрамбоваться. Но, думаю, тебе это не особо актуально интересно. А вот то, что в твоем фокусе, это, конечно же,
я не скажу расширение команды продаж, но ее оптимизация и усиление — это то, что является безусловной зоной роста, по некоторым оценкам, ключевой зоной роста сейчас Академия. Потому что на сейчас фактически отдел продаж, который у нас существует с августа, группа продаж, ну, скажем так, это группа продаж, которая требует глубины, более глубокого подхода, чтобы ей более глубоко занимались. Потому что на сейчас РГ, руководитель группы Алия, она, думаю, это никакой не секрет, там всем известно, это такой РГ на аутсорсе или part-time РГ. Потому что она ведет несколько групп, насколько мне известно. Академия не приоритетная с точки зрения времени, которое ей для этого руководство выделяет, с точки зрения денег, которые она за это получает. Поэтому ну, РГ как ключевой персонаж, ключевое звено в группе продаж здесь у нас, что называется, не полностью сфокусирован на своей работе в текущей конфигурации. Поэтому уже само по себе изменение этой конфигурации, когда здесь будет работать фокусный РГ, который будет заниматься только исключительно академией, выстраиванием процессов, достраиванием процессов уже запущенных, наймом, адаптацией команды и прочим, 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 углублением синхронизации между маркетингом и продуктом и отделом продаж, чего нет сейчас практически совсем, а если есть, то только с нашей стороны это инициируется, тоже показатель про аутсорсность отдела продаж. Так что само по себе изменение этой штуки это безусловная зона роста. Команду сказал, как ресурс масштабирования. Про продукты. Мы целимся в продолжение роста нашей продуктовой линейки. Кратко план написан этот здесь, на этой вкладке. Более развернуто вот здесь с декомпозицией, которую мы сейчас видим как возможные плановые значения по каждому продукту и новым продуктам, новым форматам продуктов на каждый месяц. Их становится больше, форматов становится больше. Это планы. Тут может вмешаться погода, безусловно. Тут очень много будет зависеть от наема, насколько он срочно будет идти, и насколько часто я буду слышать слово hold. Но мы в это целимся, будем стараться не сворачивать, количество продуктов будет увеличиваться, и форматы новые в том числе появляться. Средний чек, как я сказал, одна из зон роста. Где он у нас? Вот здесь зафиксирован. Сейчас он, да, за последние полгода 37 900. Он может и должен расти. Тоже одна из зон масштабирования в 2025 году. Реклама, внешний трафик, ретаргет и прочее, прочее, прочее. Возвращаемся к документу с расходной частью. Вот здесь цифры плановые, видишь, которые заложены. И там без сравнения с 2024 годом, что называется, поверь на слово, это кратно больше, чем было в 2023 году. В 24 прошу прощения. В 24 году в первой половине мы вообще не использовали, в первом квартале мы вообще не использовали внешний трафик. Во втором квартале очень ограничено в формате тестового режима. И вот так более-менее системно, с какими-то регулярными бюджетами, подрядчиками и командами по трафику мы стали работать со второй половины года. И это были бюджеты в сотнях тысяч рублей, даже близко к миллиону, ну, сильно близко к миллиону не подходили. Как ты видишь из этих цифр, план, точнее, бюджеты на внешний трафик, который может дотягиваться и до холодной аудитории, и ретаргетить аудиторию MP-Stats, у нас заложено. И еще одна зона роста — это экосистемность MPStats, то, о чем много говорится, что на практике реализуется не очень просто, но мы будем долбиться, стараться долбиться в эту дверь в 2025 году. На наш взгляд, огромная часть клиентов уже находится в экосистеме MPStats, в системе сервиса, и если их системно, регулярно, подконтрольно доносить офферы, в том числе Академия, то это станет отличным источником для лидогенерации и генерации новой выручки. Потому что спрос на обучение, он вечный. Совершенно точно есть какой-то процесс среди текущих клиентов или лидов MPStats как сервиса, да, для которых обучение на курсе может быть актуально, точно так же, как сервис может быть и более актуально, чем сервис. Но на сейчас больших подвижек в
обеспечение вот этой кросс-функциональности, да, чтобы все отделы работали на все отделы. С нашей стороны большого прогресса нет, ну, точнее, мы инициируем, но пока бьемся в закрытую дверь. Моя последняя попытка была в декабре 2024 года наладить системную работу по передаче лидов с КС. Всех тех, кто заинтересован в обучении. Первичная реакция от Михаила, нового руководителя, была позитивная. Потом он с кем-то поговорил, возможно, с руководством, возможно, даже с тобой, и там планы поменялись. Сказали, что не до этого. Но это мое строгое, твердое убеждение, что мы теряем деньги здесь очень большие. Вот, это широкими мазками ответ на твой вопрос, за счет чего масштабироваться. Команда, продукта, средний чек, допрыгивание до базы клиентов лидов MP-Stats, большого MP-Stats. Отдельный фокус, конечно, вожу на группу отдела продаж, на РГ. Здесь нужен человек очень сильно. Потому что сейчас процессы в отделе продаж ну, требуют отстройки. Я не говорю, что, я сейчас повторю это еще в конце, что все остальное работает блистательно. Нет, но продажи тоже требуют внимания. И требуют фокусного человека на руководящей позиции. Про масштабирование сказал. 3 метрики. Вот эти финальные, которые мы смотрели по 2024 году, можем посмотреть по 2025 году. И, собственно, здесь такое резюме. Наше мнение, наша оценка 2024 года перед 2025 годом следующая, что на сейчас в Академии как бизнес-процессе нет истории про то, что какой-то из процессов или какой-то из этапов воронки невероятно плохо работает, или мы до него не дотянулись, и вот если мы его исправим и туда дойдем, то там вот как раз лежат иксы. Нет, этого нет. Здесь история про то, что нужно вести плановую, системную работу по всем направлениям и докручиванию вот этих шарниров на каждом из этапов взаимодействия с клиентом. Увеличивать количество и качество лидогенерации, увеличивать средний чек и продуктовую линейку, увеличивать конверсию в продаже. И настраивая вот эту систему, увеличивая показатели на каждом из этапов, мы должны приходить к тем показателям, которые у нас являются целевыми. На сейчас там, методология, они расписывал тебе помесячно, декомпозицию. Это довольно сложно делать, когда нет у тебя ну, вот, полноценного руководителя группы, с кем можно на ежедневной основе фокусно работать, потому что прогнозировать там, повышение или понижение конверсии в отделе продаж чисто самостоятельно по своему имхо довольно сложно. Но на сейчас декомпозиция, там, методология плановых показателей, достижениях выглядит так. Вот есть там цель, есть понимание, точнее прогноз по среднему чеку на конкретный месяц. Соответственно, мы здесь получаем количество продаж, которые нужно для этого сделать. И вот тут остаются там два из генеральных показателей. Число заявок, то есть лиды, или конверсия. Что на это и как мы можем повлиять, думаем перед каждым месяцем, перед каждым кварталом. На сейчас, там, если говорить про февраль 2024 года, то 2025 года, то мы целимся в том, что конверсия в закрытие будет меньше, чем в январе. Сейчас она порядка 10% была в январе, то есть выше средней полугодовой. Целимся 8%. Для нас это показывает, какое количество заявок с точки зрения маркетинга нужно обеспечить в этом месяце. Примерно так. Постарался коротко, вышло на 23 минуты. Надеюсь, видео было полезным. Если есть какие-то вопросы, пожелания, уточнения, пиши, я на связи. Еще раз спасибо, что дождалась. Очень сложная была неделя, и этот практикум, наш большой онлайн-ивент, забирает больше времени ожидаемого. Спасибо за терпение.